Черная редька. Старинный бабушкин рецепт от кашля. Улучшает отхаркивание. От модной болезни средство номер 1. Профилактика и лечение. Берем редьку черную, большую, побольше. Вырезаем середину у нее, наливаем медок или накладываем. Ждем несколько часов, накрываем вот крышечкой такой этой редичной. Несколько часов ждем, и она, мед растворяется, когда полностью, сейчас еще не полностью растворился, становится лечебной. Просто редька превращается в супер средство. Редька даже растворяет камни в почках, до того сильная. Попиваем по ложечке 3 раза в день такой вот медово-редичный сок.